Дорогой наш любящий Небесный Отец, слава Тебе, честь и поклонение за детей Твоих, которые стоят сейчас пред Тобой, за именинников, которые по воле Твоей пришли в этот мир и сегодня исполняют волю Твою в жизни своей. Мы просим, благослови их, благослови их Твоей божественной мудростью, надели их светом, надели их сердца теплом Твоим небесным, чтобы каждый из них, где бы он ни находился, что бы с ним ни происходило в жизни, всегда бы отражал Твой небесный характер. Тебе же, Богу нашему, честь, хвала и поклонение. Отцу, Сыну и Святому Духу. Аминь. Поздравляю. Тут еще есть подарок. Илюшки Сы, подарок. Илюшки. Вот, смотри, тебе дарят. Поздравляю тебя с днем рождения. И ты этот настоящий убоян. Настоящий. Учись играть по нотам, учись играть по нотам для того, чтобы мог. заберут. Вот Он послушный. Господу вся земля прозвучит Господу в весеннем. Дети праздничают со скрицанием. Знаете, Господь есть Бог. Он сотворил нас, и мы его, его народ. Овцы пасхи его. Ходите во Аллатаеву со словословием. Ты его с хвалою, славьте его, благословляйте имя его. Ибо благо Господь, милость его вовек, и ищу на его лот и лод. <реклама> <реклама> Уважение следует. А где Артур? Дома болеет. Еще не выздоровел? Или они по очереди болеют?